Посылочка пришла из провинции Гуандун, Китай, пришла почтой России. Заказана была на Алиэкспрессе, неизвестно, оригинал это или нет, но в ответах на вопросы юзеры говорят, что да. Давайте-ка ее быстренько вскроем, чтобы пациент не умер во время вскрытия. Так, смотрим, что тут у нас. Ага, коробочка, сразу надпись N Pro 2. Коробочка, ну, хрен его знает. Будем считать, что не помята. Вы знаете, в DNS можно взять в рознице значительно более угандошенную коробку. И теперь мы ее медленно вскрываем. Сразу сейчас проверим китайцев на добросовестность. Значит, заказана была клавиатура черная на свечах Kail Brown. Что нам в итоге пришло? Вот у нас все так. Так, здесь все по-честному, как на картиночках. Цветные кейкапы, очень интересные, на вид шершавые. Пулер и проводок USB Type-C. Длинный. Так, клавиатура. Ох, маленькая такая. В коробочке еще инструкция. Будем читать. Инструкция на скольких языках? На двух. Английский и китайский. Ну, очень прикольно сделано. Полиграфия офсетная. Так, что тут у нас есть? Это я все еще успею прочитать. Давайте смотреть саму клавиатуру бегом. Такая маленькая. Ой, я давно хотел такую маленькую клавиатуру. Формат 60%. Вот. Клево. Жестко. Толстый пластик. Кнопка включения-выключения, видимо, Bluetooth. Opening Slab. Ну, прикольное фабричное исполнение. 4 резиночки длинных. Посередине, в принципе, не нужны, потому что эту клавиатуру хрен прогнешь. По ней надо для этого бомбить. Так, кейкапы интересные, фирменные. Давайте мы один снимем. Посмотрим. Утолщенные кейкапы. У них второй слой, который прозрачный, залит полностью по всей стеночке. Здесь стеночка, ну, где-то 1,2 мм толщиной, это хорошо. Почему вот, например, рядом стоит доминатор ТКЛ, про него вот, ну, рассказывать можно сколько угодно, он стоит вдвое дешевле Ани, вот, но у него обычные китайские кейкапы, тоненькие, шумные. Толщина стенок кейкапов, она сильно очень влияет на звук. Ну, это так, к слову. Так, смотрим, что у нас тут вместо свечей. Вместо свечей у нас сегодня Kail Brown, меня никто не обманул. Бокс исполнения. А вот насколько они тактильные, я даже что-то пока не могу понять, потому что большим пальцем я ни хрена не чувствую. Надо ее будет подключать и смотреть. У нас разъем стоит на левом углу переднем. Больше пока ничего про нее не скажешь. Профиль у нее высокий, но дополнительных ножек нет. Давайте посмотрим, что у нас тут происходит в софте. Что особенно радует, то что программа OpenStarter есть даже под Linux. В частности, она есть в репозитории Aur, Arch и Manjaro. В данном случае все именно так. Здесь у нас Basic Info. При первой же установке эта программа нашла обновление прошивки на клавиатуру. Она счастливо установилась. Все хорошо, все работает, ничего не сломалось. Текущая версия 1.12.3 от 29 января, то есть совсем свежак. На второй вкладке мы видим раскладку клавиатуры. И вот здесь самая основная магия. Здесь можно переназначить все и вся, в том числе даже переместить клавиши FN1 и FN2 в другие места. Можно заставить работать клавиши на тапе, то есть на одиночном щелчке одним образом, при нажатии другим образом, то есть можно модификатор Control, там, допустим, сделать срабатывающим как стрелка при одиночном нажатии. Но я, как видите, это убрал. Здесь изначально были стрелки вверх-вниз, влево-вправо. Мне это не понравилось, я это убрал. Также можно применять различные предустановленные
раскладки, либо сделать свою, вот как у меня сейчас. На вкладке подсветка здесь можно побаловаться с цветами. Вот я сделал дефолтный циан, я оставил на модификаторах, табах и прочем, а алфавитно-цифровой ряд я сделал немножечко потусклее. В принципе, это все баловство. То есть, если вы хотите баловаться с подсветкой, пожалуйста, сколько угодно. Но я у себя здесь этого делать больше не буду, мне хватает. И макросы здесь немножечко тупые. В плане того, что здесь есть только кнопка «Записать макрос», что-то там нащелкать, и она это потом все запоминает и выполняет строго с теми таймингами, которые ты сделал. То есть вот там ты что-то там нажал, и она также лениво все это потом выполнит. И выправить это я пока, честно говоря, не разобрался как. То есть, в принципе, по софту это все. Вот самая большая радость то, что есть под все три платформы Windows, Mac и Linux. А также здесь, ну, чуть ли не тотальная программируемость всех клавиш. Здесь постарались, можно сказать, по полной. В частности, вот первое, что я сделал, когда у меня возникли вопросы, это поменял местами тильду и escape. То есть здесь должен был быть escape по умолчанию, у меня здесь стоит тильда или буква Ё, а с FN2 у меня уже работает как escape. Да, может быть, это не всегда удобно, но поверьте, escape по дефолту здесь-то гораздо хуже, если вы привыкли пользоваться тильдой или буквой Ё. Вот, как бы, с этим все. Я не вижу здесь чего-то еще, что можно было бы подробнее рассказать. Но есть одна маленькая деталь, которую я поначалу не заметил и не понял, а потом выяснил, что вот это вот FN2 плюс 5, то, что называется Game Wheel, это акселерометр. То есть в играх, в гонках, например, эта штука может при наклоне влево-вправо работать как рулевое колесо, то есть там акселерометр, ну как на смартфонах играешь наклоном экрана вправо-влево. Я не пробовал этот режим, но это прекрасно. В обзорчиках, правда, вроде пишут, что лаги дичайшие, ну, может быть, поправят. Хороший задел на будущее, мне нравится, можно будет потом даже покатать. Так, прошла неделя использования мной этой клавиатуры, и надо немножко пройтись по ее потребительским качествам, потому что клавиатура нестандартная, не полная, 60%, и много вещей, к которым надо привыкать, или к которым привыкнуть совсем нельзя, и надо менять под себя. Момент первый. Буква Ё, совмещенная с Escape. Тут же тильда английская стоит. Суть в чем? Я букву Ё соблюдаю при печати, и часто бывает неприятно, переписываешься с кем-нибудь в Телеграме, и бац, переписка закрывается по клавише Escape. Поэтому я букву Ё сделал по умолчанию, а FN2 плюс Escape поставил как Escape. Вопрос второй. Весь второй слой здесь ужасен, потому что все вот эти вот print screen, home end, page up, page down, insert, delete совсем не на тех местах, на которых я бы мог их ожидать, потому что стандартное положение руки здесь, весь этот второй слой идет под один несчастный мизинец. Я переместил все это дело в софте вот сюда, под рабочую правую руку, а срабатывает он на FN, который я перенес на капслок, потому что капслок не нужен. Вы сейчас видите подсветку. Подсветка у меня стоит циан. Здесь нет белого цвета. В белой версии наверняка есть, но я ее не щупал. В черной версии клавиатуры белой подсветки в софте изначально нет. Я поставлю ее вручную в программе, но осадочек останется белого цвета, в дефолт не положили. Ну, тут цветов как бы достаточно. Если я сейчас пройдусь по цветам свечения, красный, желтый, зеленый, синий, фиолетовый, ЛГБТ, тут всякая масса всякого ЛГБТ, переливающиеся, переключающиеся, радуга идет. Но я люблю такой цвет, я и мышку себе поставил такого же цвета, поэтому будет такой.
Bluetooth пока что подключал только к двум устройствам, к своему Android смартфону Honor 8X и к планшету на винде DeX Pursus какой-то там 110 старый. Так вот, на дешевом виндовом планшете Bluetooth клавиатура показывает себя гораздо лучше, чем на смартфоне. На смартфоне дикие лаги до полусекунды и больше. Плюс первые несколько минут вообще нельзя было набирать, она набирала хрен его знает что. Потом нормализовалась, но тем не менее при покупке для смартфона будьте осторожны, если это вообще кому-то надо. Следующий вопрос-то свечи. Свечи Kailbox Brown не нужны. Я уже заказал себе на Алиэкспрессе Kailbox Navy Blue, потому что я хочу свечи потяжелее. Kailbox Brown для моих тяжелых рук не подходят, потому что прогибаются, нажимаются невнятно, не чувствуются. В общем, лучше бы я красные взял. Вот, честное дело, какой-нибудь черри красный подошел бы гораздо лучше. Буду ее перепаивать, возможно, сниму про это видос. Ожидайте, но когда это будет, не знаю. Когда свечи придут. Следующий момент. Тап-функции, вот, которые по одиночному нажатию вместо удерживания. Здесь по дефолту были стрелки вверх-вниз, влево-вправо. Отключил. Почему отключил? Потому что часто бывает сценарий использования, когда нажал Shift, захотел там какую-то кнопку, потом передумал, отпустил Shift, он сработал как стрелка вверх. Зачем? Мне это было не нужно, неудобно, отключил. Но, возможно, кто-то оценит. В играх будет проблема отсутствия верхнего FN ряда. Его нету, и танкистам такая клавиатура не подойдет. Почему? Потому что срабатывает он на какой-нибудь там FN1 и единичка, но в норме у человека одна рука на клавиатуре, а вторая на мыши. И как-то вот так вот это дело нажимать, нет, я отказываюсь. Поэтому в танке на этой клавиатуре играть неудобно, и во все остальные игры, требующие FN ряда, тоже. Все, забыли про это. Неубираемый подъем у этой клавиатуры, а он довольно большой и толстый, подойдет не всем. Клавиатура сама по себе высокая, у нее больше 20 мм высота только у нижнего края, у верхнего еще больше. Клавиатура потребует какую-нибудь подставку под запястье, иначе удобство, не очень. Есть проблема с подключением по USB при перезагрузке системного блока. У меня клавиатура перестает откликаться на нажатие, плюс почему-то компьютер грузится очень долго. Скорее всего, это мой локальный глюк, но я не мог о нем не указать, потому что налицо либо проблема моего USB контроллера, либо контроллера клавиатуры. Еще один национальный вопрос. Нету по дефолту в раскладке русских букв на кейкапах. Поэтому кейкапы либо себе покупайте, либо ищите. Может, вам Анечка найдется с русской клавиатурой. Вопрос, скорее всего, везения. Ну и цена. Цена 6000 рублей. Дофига, я считаю, для этой клавиатуры. Хотя... кому как. Но, если честно, я бы хотел видеть в продаже Аню прям с Navy свечами, потяжелее под меня, но с Kailbox'ами за 6000 ее брать, это была точно ошибка. Сейчас я потерял еще 1700 рублей на покупке свечей, и плюс я еще перепаивать ее буду. Так, теперь немножко о том, что в этой клавиатуре хорошо. Хорошо здесь много чего. Сборка, лапки, кейкапы, стабилизация, здесь ничего не гремит, здесь все нормально работает. Клавиатура не имеет почти что задержек при работе по Bluetooth, разве что под Android. До 4 устройств Bluetooth она держит. Здесь 10 уровней яркости подсветки. Здесь приятные заводские кейкапы по ощущениям. ПБТ должны долго прослужить, прежде чем отполируются в зеркало. Клавиатура хорошо упакована. То есть, если Почта России нормально ее довезет, ее, в принципе, сразу можно будет смело дарить. Но хотя это лотерея. Клавиатура не скелетон, и это меня радует. Здесь не торчат клавиши, как будто в космосе подвешены. Может быть, ее становится тяжелее чистить, но зато ее можно вот так вот взять, если вдруг она выскользнет из рук, как доминатор у меня выскальзывает. Я не вытащу сразу 4 клавиши, они не полетят у меня на пол. Вот.
Буду ли я этой клавиатурой пользоваться, я не знаю, я еще думаю, я еще привыкаю. Заказал на Алиэкспрессе новые свечи Keilbox Navy Blue. Они тяжелые, тактильные, кликающие, то есть то, что мне надо. Через пару недель я попробую снять процесс перепайки, потому что перепаивать я эту клавиатуру буду совершенно точно, потому что кроме свечей меня в ней все устраивает. Но свечи надо менять. Сейчас будет тайпинг-тест. Я сниму его не как обычно снимают обзорщики, а прям на клавагонках. Смотрите. Вот, 503 знака в минуту. Вполне комфортно. Мне нравится. Что, мой вердикт в целом неплохо. Это маленькая клавиатура, она в ширину всего меньше 30 сантиметров. Она самостоятельная, то есть для ее работы никакой софт не нужен. Все настройки, которые я делаю через программу OpenStarter, сохраняются прямо в ней. Надеюсь, вам понравилось это видео. Не судите строго за качество звука или монтажа, потому что я этим профессионально не занимаюсь. Всем спасибо, ставьте лайки, если хотите. Пока. И простите за этот долбанный перфоратор.